Есть тут кто? А кто нужен? А ты кто? А ты кто? Я не знаю. Вы вообще где? Я что, умер? Бинго! Мое почтение! В этот раз ты очень быстро догадался. Ну, давай присядем, я тебе кое-что расскажу. Может быть, кофе или чай? Да нет, спасибо. Ну и правильно, у нас все равно здесь этого нет. Ты мне так и не ответил. Кто ты? Я твой куратор бытия. Что это значит? Ну, ангел-хранитель, если на твоем языке. Что-то, по-моему, ты меня не особо сохранил, раз я здесь. Сколько мне было лет? Ты умер в 45, и это на самом деле наша с тобой большая проблема. Нет человека, нет проблемы. Я ведь все равно умер. Слушай, а я хотя бы попаду в рай? Ты рано сдаешься, у нас с тобой еще все впереди. Это ведь только начальные уровни. Рая что, не будет? Или я должен пройти какие-то испытания? Все твои жизни – это одно большое испытание. Твоя душа относительно молода, и ты сейчас находишься в системе калибровки душ. Ты проживаешь одну и ту же жизнь раз за разом до тех пор, пока не проживешь ее так, как этого требуют правила уровня. Допустим, на этом уровне ты должен дожить до 65 и побороть никотиновую зависимость. Но в нашем случае ты всегда умираешь в диапазоне от 45 до 48 лет. От рака легких. У тебя к нему предрасположенность. Это и есть твое испытание. Довольно легкое на самом деле. Скажи, для чего все это нужно? Жизнь, знаешь ли, это бесконечная борьба добра со злом. После миллионов и миллионов жизней и испытаний в них добро все-таки должно победить. Но так бывает не всегда. Тебе не о чем беспокоиться. Ты ведешь праведную жизнь. Правда, тебе немного не хватает ума. Отказаться от сигарет, допустим. Я иногда дергаю за ниточки в твоей жизни, и однажды ты даже болел туберкулезом. Но после того, как вылечился, все равно вернулся к сигаретам. Но ничего, у меня еще есть планы, и мы должны пройти с тобой это испытание. Ну, спасибо. Ты истязаешь меня болезнями и называешь это помощью. В рамках высшего замысла, друг мой, это еще какая помощь. Но ты поймешь это позже. А пока, мне кажется, тебе уже пора возвращаться. Что-то интересное есть. Пошли покажу. Что есть? Пошли, пошли. Батины, что ли? Да не знаю, дом нашел. У меня сейчас такое чувство, видишь ли, как будто это уже было, и сейчас опять. Дежавю, вот. Уж не по себе стало. И что, будешь? Да не. Да, сработал. Есть. А что? Там у меня свои есть просто.